Из чего я не видел гомункул. Тебя слушать? Что ты? Ай, блядь, да ладно. Здорово. Хоть на следующий получится. О, гомункул, я не видел. Давай выполним, я тебе вне очереди выполню. Я тебе обещал. Да ты дурак, что ли, осуждаю такие вещи. Ты совсем поехавший, что ли, сын человека. Осуждаю. Должен тебя слушать. Ай, опять да ты, ладно. Вот, что я должен? Кого послушать? Ты там осуждаешь, не понял. Да я не... Ты совсем дурная, что ли? Я тебя осуждаю, твои вот эти вот выкрики дурные. Шел вон отсюда, сын граммофона. Иди нафиг отсюда, я тебе говорю, клоу, на донатеры, минус 205 очередные. Я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Да кого ты там осуждаешь? Вот ты тебя. Сын. А кого сын? Не может. Сын вентилятора. МТС, компания пидораса. Осуждаю, осуждаю максимально, как тебе сказать. Никто не слышал, ничего, иди нафиг отсюда, сын вертушки. Сын пропеллера прилетел. Опять максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Надо натягивать вот это. Благодарю. Чатик взлетает. Да иди нафиг отсюда, сын пропеллера. Осуждаю и не поддерживаю. Сидит дура. Сидит вентилятор дырявый. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Ты не благодарю. Я, видите, даже чатик, тут же забываю. Я вообще... Даже забываю, какое число сейчас. Еще же прибавила дура на моменте. Иди нахрен отсюда, сын граммофона. Сын вокалайзера чисто. Иди нафиг отсюда, дурачок. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Нашло ползунок. Единственное, что ты в жизни нашел, это ползунок громкости. Клоун. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения категорически. Не скоро, сразу предупреждаю, потому что... А тут пидорасы у меня... не поддерживают. Осуждаю максимально такие выражения и не поддерживаю клоуна на донатере. Пшел вон отсюда, клоун. Максимально осуждаем. Обманули второй раз. И мне просто не хочется, понимаешь, что... Осуждаю максимально такие высказывания. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Ты со мной сердцем... Осуждаю максимально такие высказывания. Иди нахрен отсюда, клоун. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Доберман на донатере. Пшел вон отсюда, пес. Пойдет в казну. Благодарю. Предлагаю тебе челлендж. Тебе нужно взять кукол да отсосать все. Осуждаю, Макс! Иди нахрен отсюда. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Категорически осуждаем. Осуждаю. Дурной, кто поставил. Главный поставил, главным себя называют. Главный под шконкой. Станет. Привет, удачного стрима, любимый наш пидор. Да мы максимально осуждаем такие выражения и не поддерживаем. Привет, пидор. Осуждаю максимально. Пшел вон отсюда, чертильник. Максимально осуждаю. Не настанет. Забери свои 150 рублей за презервативы и шоколад. Жмут, ебаный. Не звони и не пиши мне больше. Ты дурной, что ли? Я тебя даже... Я максимально осуждаю такие выражения.
Шла вон отсюда, чё выглянь, неадекватная. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения и высказывания. Идёт в казну. Благодарю. Валера, если вы с Лесным оказались на необитаемом острове, ты с ним бы трахался. Вот тебе немного на развитие секретного ТГ-канала. Пойдёт в казну. Благодарю. Привет, Мальдин. Я твоя фанатка. Спасибо за подрубки и удачного стрима. У меня к тебе такой вопрос. Если бы спасибо, часть твоего пениса была в твоей матери, а часть пениса отца была в тебе, то куда бы ты двинулся? Вперед или назад? Там дурак, что ли, неадекватный? Кого? Осуждаю. Такие выражения. Совсем клоун, ну совсем неадекватный, понимаете, кто сидит, солевая дура, сидит маромойка на донатере, осуждаю и не поддерживаю. Сегодня долгий стрим, если успеешь, если нет, то привет. Завтра. Посмотрел я тут других популярных стримеров и проникся к тебе уважением. Так. На твоем канале нет рекламы, нет коррупции и всякого такого. Как держать? Жалко, конечно. Что ты, пидор, это немного портит картину, но это твое... Я вообще не осуждаю такие высказывания, иди нахрен отсюда, ты черт, который портит картину, стримай, за таких чертов стрим руинится, на таких чертах страны тоже разрушаются, максимально осуждаю такие выражения и не поддерживаю, шо вон отсюда, клоун. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Шо вон отсюда. Это просто нереально. Привет. Откуда это говно? А у тебя был когда-нибудь опыт игры на гитаре? Не или было. На пианино? Нет. Могу научить тебя играть на моей кожаной флейте. Пидарок не нашел. А что? Ты слышишь, дурик? Дудочница дырявая, максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания клоуна на донатере. Максимально осуждаю. Держи монетку, тебе пригодится. Привет, хозяин. Да я максимально такие ники осуждаю. Иди нахрен отсюда, черт дурной. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Че вы смеетесь? Осуждаем клоуна неадекватного. Ты монетку, тебе пригодится. Работа выполнена, хозяин. За что ругаешься? Да осуждаю тебя максимально, выйди отсюда, дурачок нездоровый. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Ты несешь или нет, я даже не слышу, что ты там сказала? Ничего страшного. Какие преступления, это ты преступник. Осуждаю максимально такие выражения, не поддерживаю. Пшла вон отсюда. Дура червивая, максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Действительно, чего я должен тебя слушать? Поклонник, спасибо. Я тебя, осудил максимально тебя. Мне сумел изменить с пидорасом, попавшимся встречным. Да мы максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Вот представьте, если всю книжку... Ну, книжка, ты конечно, офигенней. Пидор. Осуждаю, шла отсюда. Культяпка на донатере. На донатере чисто маромойка. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Передай привет Никите Сальцову и Никите. Иди нафиг отсюда, клоун. Неадекватный, максимально осуждаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Благодарю. 100 тысяч можно подписчиков. Ну тебе ж надо как-то... это нормально. Осуждаю максимально такие выражения и не поддерживаю клоуна на донатере.
максимально осуждаем и не поддерживаем Калауняру. Ним, что за треки такие? А в Африке есть до сих пор гаремы. Сегодня за свободных негров пьем. А в общем огорчаться мы не будем. Подбережем друзей от мелочей. Мы максимально осуждаем такие треки и не поддерживаем клоуна на донатере. Максимально осуждаю такие выражения. Сразу говорю говно трек. Сразу сказал, максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Смотри, расслабился, пидор. Да максимально осуждаю. Нафиг отсюда. Отсюда, чувыла неадекватная. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Пошла вон отсюда. Дурка галимая. Максимально осуждаем и не поддерживаем. О, асо максимально не поддерживала. Ты монетку, тебе пригодится. Секунду. Тот же солдат. О, осуждаем, что максимально осуждаем. Иди нахренарен отсюда, варен. Дуремарен. Осуждаем. Идет в казну. Благодарю. Привет. Я тут посидел, подумал и решил, так, что теперь ты будешь платить нам, чат. Дань, за то, что мы тебя смотрим. Каждое воскресенье будешь выплачивать всем зарплату. Ага. Если что, это не вопрос, все уже решено. Собственник, осуждаю, иди нахрен отсюда, черт галимый. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения гнилые. Дурик на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Держи монетку. Тебе пригодится. Здравствуй, Педик. Осуждаю максимально такие выражения и не поддерживаю. Пшла вон отсюда, чё выгла. Комнатная. Тебе пригодится. Здоров, грязная Питрил. Отсюда максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Дуря гнилой, максимально осуждаем и не поддерживаем. Шла вон отсюда. Гниль. Максимально осуждаю. Осуждаю. Они сказали, ну давай, один сказал мне, что я пидор, и поставил мне фингал. Максимально осуждаю, так иди нахрен отсюда, чертила. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения, черт на донатере. Вот у нас еще есть товарищество. Я только узнаю, пидоры были сегодня на стриме. Осуждаю, нахрен отсюда, клоу на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Сейчас не настанет. Ну что, осуждалка усатая? Раскрывай пошире свой осуждальник, пидор. Да я максимально осуждаю такие вот... Иди нахрен отсюда, обезьяна, хлебая. Максимально осуждаю эту... вольерную жительницу. Максимально осуждаю такие высказывания, поддерживаю на донатере черта. Да мы максимально осуждаем такие выражения, не поддерживаем. Иди нахрен отсюда, клоуняга, с такими треками. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения и высказывания. Максимально осуждаем. Нет, лимит на этого исполнителя 3 из 3. Осуждаем, осуждаем. Это как будто один и тот же трек. Осуждаем! Ты слышишь, дура обезьянья? Максимально осуждай. Вернулась вольер свой, откуда вернулась. Максимально осуждай. Максимально осуждаем такие выражения. О!
Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Мне даже просто понять, в смысле, что делать. Рерай, спасибо. Я максимально осуждаю такие выражения. Это лимит на этого исполнителя говнёного. Я уже слышу этого говно, сразу скипаю. Максимально осуждаю такие выражения и не поддерживаю. Держи монетку. Спасибо. Тебе давай, пригодится. Давай. Да у меня есть, давай. Валера, ты да, ведь да, скилловый, опытный игрок в ДБД. Так, да. Как и я, ненавидящий негров. Иди нафиг отсюда, максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Клоуна на донате, пошла вон отсюда. И реально чел будет просто читерить, в приватку купит. И что, и как ты докажешь? Валера, у меня очень хорошо получается. Забанится вряд ли, если он будет тупо с ВХ играть. Послушай. Собрала Маргарита Маргаритки на горе. Потеряла Марганигер Маргаритки во дворе. Нахрен отсюда, максимально осуждая тебя, швабра, надо нахер. Сидит. Это что-то знакомое. Не знаю, почему я водкой запиваю воду. Зачем ты пениксу и себе... Осуждаю, никто не... Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Иди нафиг с такими треками, говна. Максимально осуждаю. Запомнил голос, сразу говнаря скипну. Максимально осуждаем. Сразу скипну, только попробуй. Сразу скипну. Я вот понял, как за него плюс-минус играть. И то я уверен, что много чего точить еще. Валерчик, мне здорово. Кайфовый. Слушай, в общем, Америка, кинотеатр, заходит дальше. Молодая парочка. Ну там обнимашки, целовашки, все дела. Купили билет и подходит к стойке с попкорном. Продавец спрашивает, вам какой, сладкий или соленый? Ну, парень говорит, мне такой же, как моя шикарная девочка. Ну, продавец, оглядев ее с головы до ног, говорит, извините, но у нас нет попкорна, который трахается с негром. Я максимально осуждаю такие вы... Иди нафиг отсюда, дурачок нездоровый. Ты совсем, что ли, оболтус? Огрызок чисто сидит комнатный. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Максимально осуждаем. Пустил. Пойдет в казну. Благодарю. Привет, усатый. Вот это скилл за сингулярность. Вижу, ты в киборга превращаешься. В киборга пидорас. Осуждаю максимально такие выражения, не поддерживаю. Иди нахрен отсюда. Клоуняга. Пойдет в казну. Мысли ЧСВ. Благодарю. Хорошо, что на пидоров лимит. Осуждаю максимально такие выражения. Осуждаю максимально такие выражения. Не поддерживаю. Пошел он отсюда. Клоун на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Думал, этот час не настанет. Топ-3 вещи, которые невозможно поймать руками. Это время. Пердеж и сын Мияги. Да я осуждаю, ты совсем дурной, что ли, про сына такую фигню нести, или нафиг отсюда? Олух на донатере, осуждаю максимально и не поддерживаю. Максимально осуждаю. Чтоб тебя поймали, правоохранительные власти, за такие шутки не смешные. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Здравствуй, уважаемый. Или уважаемая. Что ты тогда скажешь? Иди отсюда. А чё? Вокруг меня модели, они высшие сорты, их киски свежие. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Я пошутил. Анюта, Владислав Гачиславович. Анюточка. Наконец-то тот песни, а не эти ваши рэпы неверские. Промотай, чатай. Осуждаем максимально такие выражения. Иди нахрен отсюда, и затем максимально осуждаем такие выражения. Не поддерживаем. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие гнилые выражения. Пойдет в казну. Здорово, персик! Здравствуй, здравствуй, как растворитель лаков и красок часто используется скипидом.
Осуждаю. Иди нафиг отсюда, еще так написал. Шла вон отсюда. Швабра на донатере, максимально осуждаю. Я этого ждал. Да что это, происходит? Это этого я круто. Точно не ждал. Куда вы кидаете, блин, такие суммы? Валерия, каждый по тысяче кидает. Мы тебя спасибо, дама, огромнейшая. Тебе за Редецкий, огромнейшая, огромнейшая. Сюда. Ну что, осуждаем, Макс? Осуждаем, иди нафиг отсюда, чтоб не слышал такие выражения. Осуждаем, быдло. Осуждаем. Осуждаем, максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Пошел он отсюда. Откуда? Ну, дорогая. Тебе пригодится. Просто, когда он скидывает, 100% удар вот будет. Вот это вот хиальный пхет. Ты дох. Осуждаю максимально такие выражения. Пошла вон отсюда. Гнида комнатная. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Стайкер геймплей сегодня не было. Благодарю. 20 и ранги играют на манах лучше тебя. Что ты несешь? По зоне минус один сделают просто стоя крюка. И не надо ты тут оправдываться, что там поти было. Посмотри видео других игроков, как надо играть. А тебя смотрит только из-за Карла. Ты думаешь, что Карл, ты не привет, несешь, тебе школу. Меньше, чем три Валера Придор. Отсюда! Иди нахрен отсюда, чертила! Не разбирается даже в геймплее, два раза еще опозорилась, быдло комнатное. Максимально осуждаю. Сидит Валер чисто бубновый. Максимально осуждаю. Залезла обратно под шконку, откуда вылезла. Чертила. Осуждаем и не поддерживаем. Пойдет в казну. Благодарю. Согласен, стрим стал такой. Как только мы в чат к усатому пидорасу зашли. Осуждаю максимально такие высказывания. Максимально осуждаю такие выражения, не поддерживаю. Блин, он... Нифига, что у тебя пользуй, Кай. Молодец, внучок. Так, этих черножек. Осуждаем максимально такие выражения, не поддерживаем. Иди нахрен отсюда, чертила. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Благодарю. Пора отдыхать, нет. А, у нее адреналинчик. У нее адреналинчик. Чё? Осуждаем максимально такие выражения. Иди нафиг отсюда, я тебя говорю. Максимально осуждаю это анонимное говно. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Снова. Благодарю. Внезапный пидорас. Мы максимально осуждаем такие высказывания. Иди нафиг отсюда. Максимально осуждаем такие высказывания, не поддерживаем. Идет в казну. Благодарю. Негретосик тоже бывает внезапным. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Пошла вон отсюда. Дурик нездоровый. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения, гнилые. Гниль на донатера. Максимально осуждаем. Да мы максимально осуждаем такие высказывания, не поддерживаем. Сейчас послушаем. Что это? Нет денег, пидорас. Осуждаю я тебя! Ты слышишь душевный вокал? Ты слышишь, обкакаешь? Максимально осуждаю тебя и твои треки эти говняные. Максимально осуждаю босса Риша. Стучал, дому на дождь не ждал. Пидорасы одиночества. Пидорасы одиночества. Я максимально осуждаю такие выражения и не поддерживаю. Сонг запилить можно, меня уже запилил, я уже запомнил это место. Да ладно тебе, малышка, а все равно не убежишь, давненько. Осуждаю максимально такие выражения и не поддерживаю. Не поддерживаю!
максимальное осуждение таких выражений. Асо, максимально осуждаю такие выражения, не поддерживаем. Были бы нормальные, то полицейские. Поздравляю с пидорской годовщиной. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Надо один на один, максимум один-два играть. Больше уже скучно. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие выражения. Идет в казну. Благодарю. Валерий, у тебя сегодня юбилей. Год партнерских отношений с Твичом. В честь этого откроем тебе бутылочку шнапса твоего любимого дедушки. С праздником, и помни, партизаны могут нагрянуть в любой момент. Не ори, Пидоруса. Я максимально эту гору пошла вон отсюда, дура нечестивая. Изыди отсюда, Галис, комнатный, максимально осуждаю. Сейчас сделаю погромче. Да я иди нафиг отсюда погромче. Максимально осуждаю такие выражения и не поддерживаю. Мысли скипну, когда я скипал, иногда не успевали, я говорил, что мы не успели. Смотрю тебя даже несмотря на то, что ты усатый негр и пидорас по ориентации. Негры не любят. Я максимально осуждаю такие высказывания. Ты слышишь, черт, на донатере максимально осуждаю такие выражения. Метку, тебе пригодится. Привет, Валера. Очень нравится, как ты играешь. Если возникнут проблемы, то можешь обращаться ко мне. За тебя любому пидорасу жопу на пополам разорву. Я максимально осуждаю такие высказывания. Ты слышишь? Черт на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Держи монетку. Тебе пригодится. Валера, не забудь покормить наших котов. Кроме этого, не забудь покормить нашего нового домашнего негра. Я максимально осуждаю такие высказывания. Изыди отсюда, чертила клятая. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Это мне не понравилось, сегодня две игры так слили. Валерия Педиков стая пробегала сегодня. Мы максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Держи монетку. Тебе пригодится. Секунду. Здравствуйте, Валерий. Здравствуйте. Я обещаю, что выплачу вам дань до конца этого месяца. Че? Только не присылайте больше черножек в полупоке. Осуждаю максимально такие вот... Иди нафиг отсюда, ты слышишь, клоун неадекватный, клевета дырява. Максимально осуждаю такие высказывания. Тебе надо посылать людей в погонах, чтоб тебя посадили, клоуна. Неадекватного. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Станет. А кто такой злоу в чате пишет, это не гертип? Осуждаю максимально такие выражения. Нахуй отсюда. Нахуй отсюда, чтоб я не видел. Максимально осуждаю такие выражения и не поддерживаю. Сейчас не настанет. А. Зулул — это село в Дангаринском районе Хаклонской области Республики Таджикистан. Входит в состав Джамерки. Не благодарите за справку, кто думал, что это нигер, тот ошибался. Да я осуждаю! Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Сидит Георгиев дырявый. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Без негатива. Шоу вон отсюда, клоун. Осуждаем такой трек! Тоже как же вы бесите, когда вы уйдете отсюда нахрен с такими треками! Максимально осуждаю такие выражения и не поддерживаю.
осуждаем такие выражения и не поддерживаем. Максимально. Да у вас все в порядке, такие-то реки оставить. Осуждаю максимально, я максимально осуждаю такие вот. Ой, ой, слушай, да максимально осуждаю, и тебя тоже, чепуха на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Монетку, тебе пригодится. Походу я понял. Вы вместе с Дедом Морозом пиддикаетесь вместе. Осуждаю максимально такие высказывания, поддерживаю. Дал добермана на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Черта на донатере. Осуждаем и не поддерживаем клоуна. Ты монетку. Тебе пригодится. Держу, держу. Что я не слышал? Подожди, давай заново. Подожди, сейчас заново. Держи. Так. Слушайте, я рыгаю. Сука. Да, у тебя все там в порядке, выздоравливай. Рыгает Анолин. Не получилось. Do you actually think you could defeat me? Ну ты чума, конечно. А шо у меня лагает запись его, я понять не могу. У меня лагает просто его. Да максимально осуждаю такие выражения, не поддерживаю клоуна. На донатере максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения, черта. Осуждаем максимально такие выражения. Поставил. Максимально осуждаем. Какие плюс 4 минус 4? В казну. Благодарю. Привет, ты дружественный. Осуждаю максимально такие высказывания. Шалон вообще отсюда помнит старым своим присутствием, чертила. Чтоб тебя не видел никогда в жизни на этом стриме. Тебе быдло здесь не место. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Такого говнаря. Максимально осуждаем. Что ты несешь? Я даже лобби не скрываю, и вы видите, что я не выхожу из лобби. Осуждаю максимально такие выражения, не поддерживаю. Не играешь. Если бы у меня реально были бы новички, которые шкерятся и боятся, то да. Осуждаю максимально такие выражения, не поддерживаю. Пшалон отсюда, маромойка на донатере. Это не работают, понимаешь? Я тебе объясняю еще раз. Осуждаю максимально такие высказывания и не поддерживаю. Максимально осуждаю. Я тебя по прямой могут убегать и все. Кого сложнее найти на лыре, негров? Осуждаю максимально такие выражения и не поддерживаю. Что за клоуны пришли? Это твои друзья, айсберг, пришли. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Я думал, этот час не настанет. Негров, конечно, они черные. Да я максимально осуждаю максимально и не поддерживаю такие выражения. Пшел вон отсюда. Ты под шконкой был, судя по всему, и пришел из-под шконки. Кстати, ты педик. Максимально осуждай такие высказывания! Откуда эти клоуны понаприходили? Месяц было спокойно, откуда вы вылезли, из какой шконки, гнилой, максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Ты Соломан, страшно. Да не за что. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Да мы максимально...
максимально осуждаем такие выражения и не поддерживаем. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Привет, Малдер, это я, один из телезрителей. На протяжении многих лет я создавал иллюзию того, что твои стримы смотрят много людей. Не обманывай, меня люди смотрят настоящие. Никер. Да создай максимально гнеду неадекватную. Ты черт, который меня не смотрит и не будет смотреть. Пшел он отсюда, клоун. Не для тебя мой стрим. Не для быдла. Пшел он отсюда. Черт неадекватный. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Валера, привет. Как у тебя дела? У меня вот в феврале будет юбилей с моей девушкой. Уже 3 года вместе. Ого. Хорошего стрима. Мне пора ехать. Забирать ее из школы. Но ты не подумай, чего ты плохого. Она 6 класс уже заканчивается. Да я осуждаю максимально. Ты скоро на 6 лет отчалишься. На 8 даже, черт. Максимально осуждаю и не... Поддержу, говорит, еще ничего не подумай. И нафиг отсюда, дуримар неадекватный, максимально осуждаю. Жди 8 лет под шконкой. Юбилей. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Меня боба. Осуждаю максимально. Максимально такие выражения не поддерживаю. Максимально осуждаем и не поддерживаем эту чепуху на донатере. Максимально. Так. Скажи монетку. Тебе пригодится. Ой, найс, прыгнул. Раньше, они когда... Они появились из ниоткуда. Ба-бам-бам-бам-бам. Они хотят сделать наших женщин бесполезными. Ба-бам-бам-бам. Они охотятся на наших мужчин и изменяют их. Да что за лишь немногие способны сопротивляться. Скоро. Ты не пробовал телеканалов фильмы писать? Ты не пробовал? Сражение пидораса. Осуждаю максимально. Да максимально осуждаю такие выражения. Иди нахрен отсюда. Максимально осуждаю такие высказывания. 57 лет уже вместе. Ты представляешь, 57 лет уже. Мы максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения клоуна комнатного. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Начали, не успею. Сели наушники. А, ну так... Внезапный перед. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Я думал, этот час не настанет. Ламповая атмосфера не гретусика не хватает. Ой, я осуждаю максимально и не поддерживаю такие выражения клоуна донатера. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Держи монетку. Тебе пригодится. А ты за мной не идет, понял, что Герпа. Слишком сильно... Осуждаю максимально такие высказывания, не поддерживаю. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Лен, он опять... Осуждаем максимально и не поддерживаем такие выражения. Идет. Блин, скорость жесть чувствуется. Благодарю. Малдер. Еще и тут Генчик, который уворот. Вот тебе заточка на оплату стрима. Какую оплату стрима? Анекдот. Стрим бесплатный. Отец назвал дочку История, и через 10 лет он вошел в историю. Передаю привет твоей длинной. Я максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Хорошо! Найс! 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 Спасибо большое тебе за 500. Огромнейшее спасибо. У меня инсайт есть. Следующий маньяк, который идеально под нытью суровых ДВД подходит, это Ник Вучич, ты понимаешь, о чем я. Кто? И мне кажется, он просто будет стоять АФК, вот аниматором, и просто они ему будут давать свои микрофоны, ну, кто там, мужского пола персонаж, и говорят, спой там. А он такой... Просто пидорасы. А я осуждаю, чтобы я тебя больше не видел на стриме. Максимально осуждаю.
Максимально осуждаем и не поддерживаем. Мы совсем дурной пес подзаборный. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Конечно, фейк еще подставляет людей. Максимально осуждаем и не поддерживаем. А, он не... Да, я клоун. А ты Петя. Да я максимально осуждаю такие высказывания. Пшел он отсюда, клоуняра, еще и подставляет хорошего человека. Думает, что я поверю, что это он написал. Иди нафиг отсюда, клоун. Неадекватный. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Ты думаешь, ну может они и меня переигрывают? Спасибо, усатое солнышко. Приду немного позже, чтобы увидеть снова, как эти пидорасы страдают. Да я максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю такие выражения. Еще и черт подставляет человека. Иди нахрен отсюда, клоуняра неадекватная. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Еще и подставляет доброго человека. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Да, реально псина. Брысь в будку отсюда, чтоб я больше не видел на стриме. Сидит еще людей добрых, подставляет псина. Максимально осуждаем и не поддерживаем, без негатива. Держишь, а я откуда знаю, я ж не играю. Нет, в эту игру. Запиши, хозяин. Какой хозяин? Кто еще? Осуждаем максимально и не поддерживаем. Шел он отсюда, клоун. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Думал, этот час не настанет. А тебя тоже бесит ситуация, так. Когда собрался пожарить шашлык, уже нанизал мясо на шампуры, высыпал угли в мангал, полил их жидкостью для розжига, а они начинают плакать и просят депортировать их обратно в Африку. Я осуждаю максимально такие высказывания. Ты совсем неадекватный, что ли? Максимально твои осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Я подам в суд за вымогу. На льдине спаслись 50 пидорасин. Да я максимально осуждаю такие выражения и не поддерживаю клоуна на донатере. Я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Валера, привет! А, до меня дошло одно озарение, хотел бы тебе спросить, как тебя вообще с математикой. Ты же по-другому знаешь слово, по-другому 14-сотый, либо же пи по-другому. И также я заметила, что тебе очень нравится Дора. И в одной из ее песен я услышала упоминание об этом числе. Ты слышишь, математичка, не спроси, не скажу. Не знаю. Дора и пи получится пидор. Да нафиг отсюда! Мы гана донатили максимально сюда, чтобы тебя не видел отсюда. Шельма. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Даже не умоляй. Благодарю. Лучше исправь свою нубовскую игру, усатый кукол. Осуждаю максимально такие высказывания. Пшла вон отсюда, эти мемра дурная. Будем тебя исправлять, быдло. Максимально осуждаем эту швабру. Сидит марамойка на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Да отвали от меня, осуждаю, да осуждаю максимально такие вещи. Пиликает оно еще. Ну, благодарю. А что скажет твоя жена исправление чужой девушки? Небось, сама с ней громику выбирается. Я максимально осуждаю такие... Иди нахрен отсюда, ты слышишь? Мемра, конечно, самой справиться не может, сразу попущено. Максимально осуждаю и не поддерживаю такую мемру на донатере без негатива. Пойдет в казну. Благодарю. Ладно, Валентин, не обижайся. Лучше пососи вниз, либо хуй своего негра. Осуждаю максимально. Пшла вон отсюда, марамойка, я тебе говорю. Ты слышишь, швабра комнатная? Пшла вон отсюда, бестия. Неадекватно. Максимально осуждаем и не поддерживаем твои высказывания червивые. Максимально осуждаем и не поддерживаем. И монетку. Тебе пригодится.
Здарова, педику сам. Осуждаю максимально такие выражения. Шел он отсюда. Клоу, нездоровый, максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Жи монетку, тебе пригодится. Бабка переехала в Америку, и ей захотелось манной каши. Пошла в магазин, а там темнокожий рабочий. Она ему говорит: дай махи. Да осуждай, иди нафиг отсюда, дурачок. Осуждаем максимально и не поддерживаем такие выражения, клоуна. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Осуждаем максимально, я говорю, блин, пролистал. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Максимально осуждаем. Вот что я говорю. Максимально осуждаем. Клоуна. Мне сейчас спасут. А что такое? Что такое? Что такое? Ты-то кто? Пидорасы! Осуждаем! Да максимально осуждай, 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 осуждай. Да куда ты кого осуждай? Иди нахрен с такими треками подставными, максимально осуждаю такие выски. Пошел он отсюда, клоун неадекватный, максимально осуждаю и не поддерживаю. Я должен тебя слушать! Ай, да ладно! О, асо, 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 ожидаю тебя, ты слышишь, сом усатый. Шел он отсюда, уплыл отсюда, гнида. Сидит чисто, чувырла. Максимально осуждаю этого водяного. У меня вот что хочешь есть. Получить квартиру в Питере? Продай негр. Осуждаю максимально такие высказывания и не поддерживаю. Куда? Я уже приехал. Ай, да ладно. Что вещи теряешь? Здравствуйте. Мечтаю быть пилотом очень смелым. Самолет. Потому что только смелых уважает высота. Потому что в самолете. Негры! Я максимально осуждаю такие выражения и не поддерживаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Чего я должен тебя слушать? А, поклонник, да наконец-то у тебя деньги закончились на мемы твои дрянные, гнилые. Отсюда, бак! Ты чё, гонель? Максимально осуждаю, во-вторых, пошёл нахрен отсюда. Фоняша, огромнейшее, огромнейшее спасибо тебе за такое погиб. Осуждаю, Максим, шёл он отсюда. Маглот, клятый, сидит Яспер, дурной, максимально осуждает такие высказывания, поддерживания, глотуна на донатере, шел он отсюда. А я осуждаю, иди нафиг отсюда, дурачок, треки оно ставит, осуждаем и не поддерживаем. Подпёсок, подпевай, подпиди к подпиду. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие выражения. Пошёл он отсюда. Дурачок нездоровый. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Будет, походу, разминочка. Здоровый пидорас. Я максимально осуждаю такие высказывания. Пошёл он отсюда, бедлан. Не для тебя контент, чтоб тебя больше не видел. Чертильник. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Это что за суд? Ну, особи вроде нету. Эш! Да мы осуждаем максимально такие выражения! Чтоб больше тебя не видел, клоун. Максимально осуждаем. Спасибо большое, мистер Дентик, за поддержку. Нет, не будет. Макс.
максимально осуждаем такие выражения и не поддерживаем клоуна на донате. Максимально осуждаем. Ну и что, молодой, но как-то умирает. Так-то умирает. Здорово, Паша. Как сам? Какой Паша еще? Что вы несете? Опять да, солевой, что ли? Спидру, осуждай максимально такие... Иди нафиг отсюда, клоун. Максимально осуждаем этого быдлана и не поддерживаем. Черта на донатере. Осуждаем и не поддерживаем. Категорически жестко. Максимально осуждаем. Ты сейчас не настанет. Вот типа, смысл вот такого замедления. Не только память у Валерки дырявая, но и его жопа. А хули шо ты хотел, Валерка? Слышишь, ты что несешь? Если не дырявый, то давай тогда показывай свою жопу, и я признаю, что я не что прав. Ли? А если не покажешь, то пидоробом так и останешься. Осуждай, Макс! Ну что, будешь показывать или заднюю подачу? Я максимально осуждаю! Пшла вон отсюда! Гнида, максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Как выживаете, пидоры? Совесть не мучает? Да мы максимально осуждаем, да максимально осуждаем. Делаем такие выражения и не поддерживаем. Говорится, большой здоровый, крепкого здоровья тебе, счастья побольше. И только всего самого лучшего в жизни. Поздравляю с днем рождения. Особенно учитывая, когда ты вел семейный гачистый. Что ты несешь? Какой гачи стрим еще? У меня никогда гачи стримов не было. Твои клады в снегровиках в Питере. Да осуждай! Иди отсюда, дурачок! Осуждаем и не поддерживаем клоуна. Сразу понятно, черт несет фигню, говорю же, чепух на донатере. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Думал, этот час не настанет. Вот в очередь сейчас запишу. Валерка, ты не урод, ты милашка. Я осуждаю такого дурачка. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Ну вот как не осуждать такого клоуна? Максимально осуждаем и не поддерживаем такие ники. Ветер, выйдем раз на раз. Они так нас ненавидят. Каждый третий пидорас. Я не сделал это для кого-то. Сделал для себя. Да осуждаем максимально. Какие нездоровые приходят. Откуда вы беретесь, неадекватыши? Ну просто умалишенные какие-то пришли. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Сейчас не настанет. Валерка, а ты можешь показать нам свою улыбку и зубки? Зачем? Ё, у тебя зубы как у негра. За сколько челюсть как упал? Да я максимально осуждаю такие высказывания. Ты слышишь олох на донатере. Максимально осуждаю этого чепуха на донатере. Максимально гипер-ультра-жестко осуждаем такие выражения. Тебе пригодится. А ща держу монетку. Ну, пожалуйста, хозяин, выпусти в туалет. Осуждаю, выйди отсюда, я тебя говорю. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Не настанет. Здорово, Валера. Как дела? А я вот только сегодня добрался до дома ну из другого. Я уже шаг сделал. Прикол в том, что деньги как бы были на дорожку, но в итоге у меня какие дорожки осуждаем? По дорожке из кокси. Ебать, я до ум, конечно же. Да максимально осуждаю такого солевика дурного. Максимально осуждаем дурю солевую. Осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Шо вон отсюда. Да я осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Это мой первый донат, ты любишь кока-колу. Молодой! Благодарю. Петик. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения, гониль на донатере. Пойдет в казну. Благодарю. Петик. Да осуждаю, Максимально такие выражения. Пшел он отсюда, чтоб ты никогда в жизни не видел. Чертила комнатная, сидит голист клавиатурный.
Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Благодарю. Я тебя сейчас осуждаю! Осуждаю! Никто не слышал, а ты пошел вон отсюда, черт гнилой. Максимально осуждаю. Как я рассказывал, не поддерживаю. Не потерплю такие непотребства. Аж трясет с такой херни. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Сейчас буду следить и скипать на говноед. Увижу ник, сразу скипну. Пойдет в казну. Блин, он ушел. Благодарю. Я пидорас, и ты тоже. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения клоуна на донатере. Ты дал сын собаке, максимально осуждаю и не поддерживаю без негатива. Слушать! Ай, да ладно! Валера, здорово! Зихарь, пидорас, чурка! Максимально уже тебе сказано, пшла вон отсюда! Максимально осуждай, микрофон хоть из жопы бы вытащил, дурная, нафига ты туда засовываешь его? Дурачок неадекватный, максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Идет в казну, благодарю. Ты чё такое? Пидорас. Максимально осуждаю, дура. Специально с козырей пошла, чертила. Максимально осуждаю этого вальта бубнового. Идёт в казну. Благодарю. Перечитай донат, мат ебало. Там запрет кадаун. Осуждаю, иди нахрен отсюда, короче, ничего не буду читать. Иди нафиг отсюда, максимально осуждаю и не поддерживаю. Клоуна на донатере, максимально осуждаю. Мусульманин проспал на работу и подорвался с кровати. Да, осуждаю, максимально! Клоун неадекватно, максимально осуждаем и не поддерживаем. Казну, благодарю. Жить. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения от этого черта неадекватного. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Прикравлен своим. Благодарю. Субботний пидорас. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения гнилые. Максимально осуждаем. Они через текстуры даже ту же самую единичку просто идеально бегают. Да я максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Да мы максимально осуждаем такие высказывания. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Да максимально осуждаю такие высказывания. Да я у кого-кого осуждаем максимально и скипаем сразу же это говно. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения.